«Бездна, Владимир Захаров, и я бездне поклонился в ноги, и бездна стала мне родной. Теперь она мои итоги подводит и следит за мной. Она меня по краю водит, за руку бережно держа, и я легко могу, выходит, ходить по лезвию ножа. И стала мне теперь известна одна из тайн бытия. Для смертного страшна не бездна, но ожидание ее». Море. Владимир Мялин. Море. Чудо и отрада. Море. Мир и благодать. Но в конце концов же надо нам куда-нибудь пристать. Если пристань недалеко, и я приплыть к тебе смогу. Что сидишь ты одиноко на родимом берегу? Проглядела очи кари, стала к вечеру седа. По косе бежит фонарик, ходят в море поезда. По земле весна идет, тают души, тает лед. Авторская.